Весна стучит в мое окно сегодня. Наконец-то! Мы ждем ее уже давно, а то все как-то пресно. Сутулясь хриплые скворцы, устали от мороза, но вот дождались, молодцы. А скоро в мае грозы. Сегодня видел цикламен, а запах дурманящий. И улыбнулся полисмен девчонке проходящей. Мы этот день ждем целый год. И хоть мой край южный, все счастливы, когда придет. Всем нам ужасно нужный.